Хороший парень и матюкается, разочаровывает. О, это вы еще мало меня знаете, я токсичный цветовод, инстасамец в мире цветоводства. Это мой сервант, а эта комната называется «Бабушка свихнулась». Вот, я не только матом могу, и послать могу матом. Вот, да. Ну, вообще очень странно слышать то, что разочаровалась от человека, комментарий, который оставил в моем канале, всего лишь один. Я бы понял, если бы это написал человек, который там хотя бы 2 комментария оставил. Один хвалебный, один, ну вот, разочаровался. Ну, что, бывает. Ну, вы, видимо, жадноватые на похвалу. Я подозреваю, что и на лайки тоже. Есть такие люди, ну, что поделать. Вот, бывает. Бывает. Лайк, это же, когда вы поставите, я получу, мне сразу прям на карту приходят миллионы. Миллионы, это да, я прям сразу богатею. Ну, из положительных качеств я скромен до безобразия. После безобразия опять скромен.